Всем привет! Вы на канале АБДМК Саши. Сегодня я буду показывать вот такой лизун. Такой. Вот. У меня отвалилась немного трубочка, но также прилагалась к нему вот так вот. Ладно, начнем распаковку. Такая пленочка, но я вам показывать не буду, я ее вытащу. Сейчас я ее брала. Вот такая крышечка. Тут было написано: жми, тяни, дуй. Вот. Жми, тяни, дуй. Потом тут такой чудик, как сказать, ну, и дует вот в эту трубочку и пузырь, а внутри него малинка. Ой, это клубничка, клубничка. Как не видно, могу посветить. Давайте посветим. Вот так. Не видно, наверное. Ну ладно, начнем. Ну вот, это со вкусом клубники, а у меня еще был такой чарующий. Ну вот. Так. И так вот тянется отлично. Вот. Это не видит. Теперь не рвется. Можно сделать розочку. Ой, извините. Хрустит. О, пузырь надулся, смотрите. Так вот. Щелкает, щелкает. Так, давайте покликаем. Слушайте. Залипалка. Так, ну давайте еще потянем, пожмякаем, щелкаем. Тянется отлично, мне понравилось. Давайте сделаем, попробуем розочку из него. Вот такая розочка. Вот. Вот так. Хрустит. Так. Мне нравится, когда он хрустит. Давайте попробуем надуть пузырь. Так. Кстати, он не надувается. Так. Через него свистеть хорошо. Так. Ой, порвался. Так. Ставьте лайки, ну пожалуйста, не смотрите видео мои. Не стараюсь. Вот дальше надуваем. Смотрите, кому не видно. Видели? Так, дальше пошел. Кто не видел, я зарегистрирована в лайке. У меня там очень много видео, и вы можете посмотреть. Вот. Конечно, лайк занимает немного. Вот так вот можем. Нет, пузырь не надувается из слаймов. Пузырь не будет надуваться только из лизуна. Вот это слайм. Если честно, я только сейчас видел, потому что в нем есть блестки. Блестки такой блестящий. Красный. Кто любит красный цвет, с вас лайк. Вот. Вот еще раз розочка. Класс. Класс. Я буду в другом видео буду распаковку лол делать. Так, смотрите обязательно. Буду делать сегодня все это. Тело. Кому нравится лизун, тоже с вас лайк. Комментарий с вас тогда. Раз уж кому нравится красный цвет, это лайк. А кто любит лизуны, там красные, там такие тянущиеся, с вас комментарий. Вот так вот. Ну ладно. Всем пока-пока. Пока. Не забудьте посмотреть новое видео.